Это обратное дыхание у собак, и в первые разы оно очень пугает хозяев. Собака будто бы захлебывается воздухом и втягивает его резкими движениями. Обратное дыхание – это неправильный вдох, когда из-за раздражения воздух проходит со странным звуком. Причины безобидные: быстрая смена запахов, сильные эмоции, пыль, мелкие ворсинки, резкая смена температуры или легкое воспаление. А у мелких пород это вообще может быть частой историей. Что делать в моменте? Вообще собаки самостоятельно выходят из этого состояния через несколько секунд. Но вы также можете помочь своей собачке. Можете заткнуть ноздрю на 1-2 секунды, либо можете подуть ей в нос. Обычно это заканчивается в течение 10 секунд. Хотя для нас, как хозяев, это ощущается как вечность. А у ваших собачек было обратное дыхание?